Здравствуйте, в эфире программа «Якутия Лайф. За и против». Сегодня понедельник, а значит мы снова обсуждаем самые злободневные темы. С вами Сергей Михедов и Ирина Ефимова. И сегодня мы обсуждаем проблемы ЖКХ. Именно вопросы жилищно-коммунального хозяйства, по данным мониторинга соцсетей, волнуют якутян прежде всего. Вот и я хочу как раз начать с вопроса капремонта. У нас здесь есть представители фонда капитального ремонта. Это НКО, то есть некоммерческая организация. Поэтому вот у меня сразу вопрос, потому что для меня НКО это вот, фонд «Обнаженные сердца» Натальи Водяновой, какая-то благотворительная организация, но не компания, которая мне присылает каждый месяц какие-то счета, которые я обязана оплатить. Ну да, то есть фонд подразумевает какую-то добровольную оплату. То есть человек, который вносит деньги в фонд, по идее, должен платить добровольно. Но мы все получаем чеки и должны платить ежемесячно. Почему так получается? Объясните, что такое фонд капитального ремонта? Программа капитального ремонта стартовала в стране достаточно недавно. Старт ее случился в 2013 году. В Якутии развитие случилось в 2014 году. Были внесены поправки в 2016 году. Таким образом, на сегодняшний день программе фонду капитального ремонта всего 8 лет. Учредителем фонда капитального ремонта является правительство Республики Саха-Якутия в лице Министерства жилищно-коммунального хозяйства и энергетики Республики Саха-Якутия. Фонд объединяет в себе два таких очень сложных и больших направления. Это непосредственно производство капитального ремонта и начисление и сбор платежей. Это такие совершенно разные направления. Объединяются они у нас внутри одного отдела. Отдел актуализации программ называется. И там работает всего 5 экономистов на всю республику. То есть они и мониторят реализацию всей той программы. Касаемо производства работ по капитальному ремонту, фонд здесь несет функции заказчика. Мы действительно являемся некоммерческой организацией. Все начисления, которые мы производим на жилые и нежилые помещения многоквартирных домов, аккумулируются в так называемом котловом счете. Все средства собственников находятся именно на котле именно этого дома. Каждый собственник скидывается на ремонт именно своего дома. Средства никуда не уходят. Потратить их возможно только на разработку проектно-сметной документации, производство строительно-монтажных работ, строительный контроль и прохождение государственной экспертизы. Других статей расхода не существует. За этим достаточно бдительно смотрят надзорные органы. Мы руководствуемся именно такими рамками. То есть это не как пенсионный фонд, когда сейчас пенсионеры получают пенсию за счет работающих людей сейчас. То есть не так работает фонд, да? Нет, не так. Все на самом деле прозаично, просто, да, все скидываются на ремонт, который... То есть я скидываюсь на ремонт только своего дома исключительно? В принципе, да. Если прямо сейчас у вас ремонт не происходит, но он все равно придет. То бишь... А вот когда он придет, кто определяет? У меня дом 2014 года постройки. Первые 3 года я взносы на капремонт не платила, сейчас плачу. А когда он будет? У новостроек есть каникулы, это 5-летние каникулы, будем точными, не 3 года, потому что застройщики также несут 5-летнюю гарантию, как и все прочие подрядные организации, выполняющие работы непосредственно там на объекте. И наши подрядчики точно так же несут 5-летнюю гарантию за выполненные свои работы. Единственное, что износ конструктивных элементов у всех достаточно разный. И износ домов по разным конструктивным элементам тоже разный. Например, деревянный брусовый двухэтажный дом имеет срок эксплуатации 30 лет, блочный дом до 60 лет, монолитно-каркасный до 100 лет. Конструктивные элементы, грубо говоря, фундаменты 30 лет, лифты 25 лет, отопление 15 лет. Поэтому из этих показателей складывается очередность, какой конструктив, когда ремонтировать и были ли произведены ремонтные работы ранее на конкретном данном доме.
От этого зависит, сколько люди платят? Ну, люди платят согласно утвержденных тарифов минимального размера взноса. На самом деле эти тарифы, они имеют под собой экономическое обоснование. Их ежегодно защищает, утверждается приказом министра жилищно-коммунального хозяйства и энергетики Республики Саха-Якутия. Когда начиналась, скажем так, эпоха капремонта, мы были достаточно социально ориентированной субъектом, и у нас тарифы сложились на уровне 3 рубля 40 копеек из расчета на 1 квадратный метр, в то время как другие субъекты приняли в те года тарифы в районе 8, а некоторые даже 10 рублей на 1 квадратный метр. Есть еще один такой термин, который надо учитывать, это экономически обоснованный тариф на производство работ. Так вот, данный экономически обоснованный размер взноса начинается от 46 рублей на квадратный метр до 200 рублей на квадратный метр ежемесячных платежей. Это достаточно, ну, такая серьезная сумма для плательщика жилья. И так как, ну, скажем так, далеко не все могут себе позволить подобное, у нас есть господдержка в лице нашего субъекта Республики Саха-Якутия, в лице правительства. Ну вот, наверное, как складывается тариф, нам объяснит лучше Министерство ЖКХ представитель, да? Да, вот Станислав Валентинович, пожалуйста. Да, как сказал Владимир Владимирович, у нас программа начала работать в 2014 году. При утверждении минимального размера взноса, это в 2014 году, при потребности 8 и 10 рублей было установлено для деревянных домов 3 рубля, для каменных домов 3,5 рубля. И вот этот вот пробел, да, он играет большую роль, потому что с 2013 по 2016 год минимальный размер взноса он не менялся. Когда как стоимость строительных материалов, услуг, ну, доставка сама, она все время росла. И вот с 2017 года, да, вот началась индексация. Не экономически обоснованный размер устанавливался, а индексация. Это, ну, с 2017 года прошла индексация, и в 2021 году было принято решение увеличить взнос на 15%. Даже при увеличении на 15% размер минимального взноса он не догнал экономически обоснованный. Вот, как сказал генеральный директор фонда, у нас экономически обоснованный размер составляет от 40 рублей до 250. Ну, 40 рублей это понятно, где Якутск, Нерюнгри, доставка материалов там, себестоимость маленькая, а для севера, чтобы завести материал, направить работников, получается, да, для 1 квадратного метра надо платить 250 рублей. А вы говорите, вот разница между тарифами на каменные дома и деревянные дома, да, получается? Да. А каменные дома это вот одинаково, то есть что я в новостройке, что там мама моя в КПДшке? Да, действительно, в каменных домах одинаково, но есть еще дифференциация дома с лифтами, потому что лифты, они, ну, дорогостоящий вид работ. На сегодняшний день это самый дорогой вид работ ремонтных работ. Поэтому в домах с лифтами тариф немного выше. Не, подожди, в домах с лифтами, а лифт разве это капитальный ремонт? Лифт, да, относится к общему. Лифт же ломается каждый, ну вот я живу в доме с лифтом, он у меня ломается каждый месяц. Ну, ломается, да, чтобы он не ломался, надо управляющим компаниям и товариществам собственников жилья обеспечивать проведение текущего ремонта, ну, поддерживать в надлежащем состоянии. А при чем здесь капитальный ремонт, я вот не очень понимаю. Что вообще входит в капитальный ремонт? Расскажите, пожалуйста. Капитальный ремонт – это приведение в соответствие конструктивных элементов. По федеральному законодательству есть обязательный перечень работ. Это, допустим, вся инженерка, горячая холодная вода, электрика, тепло, водоотведение, ремонт крыши, ремонт фундаментов, подвалов, ну и ремонт лифтов. Есть еще
на законодательном уровне субъект Республика Саха-Якутия дополнил этот перечень работы. Это, допустим, ремонт вентиляции. Не вся вентиляция, а именно выпуск вентиляции. Это вентиляционные шахты на крышах, сама кладка, кирпичная кладка. Ну, это речь идет об общей территории, да, общедомовой территории. То есть именно не, общее не считается имущество. квартира собственника. А отопление меняют в квартире собственника, батареи. Отопление меняют, да. Если вот стояк проходит, это считается общее имущество. А вот именно конкретно радиатора... Да, вот смотрите, да, живой поступает- пример. Вот у нас в доме проводили капремонт не так давно. Он поступает очень затянулся много на самом деле, вопросов, этот да. капремонт. Но это отдельный вопрос, об этом мы поговорим позже. Смотрите, меняли только вот трубы между радиаторами. Сами радиаторы не трогали, хотя они там старые стоят уже давным-давно. Почему не Радиатор- входят радиаторы в эту сумму? Люди же платят деньги. Радиатор меняется в том случае, если там нет отсекающих кранов. Мгм. Ну, байпасов. Отсекающий кран, то есть который Да, вентиль, да, да. вот этот? Если отсекающий кран стоит в системе теплоснабжения, это считается уже имущество гражданина. То есть можно отрезать кран, и тогда кран закрыл. радиатор подлежит замене, да, тогда автоматически получается так? Нет, наоборот, остается. Остается старый. Если отсекающих нету, то это считается как одна система. Одна система. Одна А, ну вот система. всё в этом понятно. случае, да, при проведении капремонта он подлежит замене. Я дополню. Да, конечно. конечно. Станислав Валентинович совершенно правильно заметил. То есть в квартирах мы действительно заходим, в квартирах мы меняем такие конструктивы, как отопление, водоснабжение, горячее-холодное, водоотведение и газоснабжение. Вот. Касаемо радиаторов, как Станислав Валентинович заметил, если нет отсекающих кранов в старой системе, то сам радиатор является частью общедомовой системы. Однако мы же меняем стояки, труб и так далее, устанавливаем отсекающие краны. И в данном случае при их установке радиатор является не общедомовым прибором, а, так сказать, конкретного помещения, конкретного собственника. И именно поэтому мы их не меняем. Мы меняем радиаторы в местах общего пользования, например, в коридорах, например, Ну, в тут подъездах. то же самое по логике. Если человек дома сам заменил трубы холодного горячего водоснабжения, их не трогают при капитальном ремонте. Нет, если он отказывается, Если он отказывается, то есть если он тогда я сейчас отказывается, спрашиваю, да. то тогда не трогаем. А если он поменял и поменяете мне еще вы, то идем и меняем. Все понятно. Как понимать, что ремонт должен проводиться в доме, когда наступают сроки? Кто вот эти сроки определяет? Хочется понять тоже. Ну, когда программа формировалась, она утверждена на 30 лет, и распределение по периодам проводилось по определенным критериям. Это вот, как ранее говорили, год постройки дома. Чем дом старше, тем он нуждается. Процент износа основных конструктивных элементов и год проведения последнего капитального ремонта и сбор взносов. Если вот, допустим, жильцы платят исправно, то да, он определенно идет вверх по списку. Вот, кстати говоря, об оплате. Многие, в принципе, вообще не платят же за услуги жилищно-коммунального хозяйства, долги исчисляются сотнями тысяч, а тут еще и появился фонд капитального ремонта, новые взносы. И бывает такое, что, например, дом достаточно изношен, платят фонд капитального ремонта взносы, например, третья часть жильцов этого дома, остальные не платят. Будет ли проводиться ремонт в таком доме? И как пытаетесь добиться того, чтобы люди начали платить? Ну, если да, в программе он стоит, то установленные сроки капремонт должен проводиться. А именно по тем жильцам, которые не платят, ведется претензионная, ну, и исковая работа.
На основании статьи 169 жилищного кодекса все собственники многоквартирных домах, которые проживают, обязаны уплачивать. Это не право собственника, да, это уже обязанность согласно нашему законодательству. Да. Если вот дом ветхий, да, и он признается аварийным, то в этом случае, когда вот он включился в региональную программу, да, с июля 2014 года до момента признания дома аварийным, либо признания дома нецелесообразным, они обязаны были оплачивать. Да? Та сумма, которую они выплатили за этот период, да, до момента признания дома аварийным, накопленная сумма денег направляется на цели сноса этого дома, либо на реконструкцию этого дома. То есть, получается, жильцы платят за снос своего старого дома и переезжают в другие квартиры? Да, совершенно это верно. это почему так происходит? Это... Ну так, у нас в законодательстве написано так, что оплачивают взносы все, кроме жильцов, которые проживают где аварийные дома, нецелесообразные дома. Там, если многоквартирный дом находится в закрывающихся населенных пунктах, такие собственники не оплачивают. Да, действительно. Ну, то есть населенный пункт закрывается, а куда деньги-то уходят? На снос идут опять же? Я поясню. Осуществляется сумма денег. Согласно, да, приведенной ранее 190 статьи, и отвечая на предыдущий вопрос, собственники обязаны платить, поэтому у нас нет договорных отношений с каждым помещением, с каждым собственником. Все обязаны платить именно взносы за капитальный ремонт. Отмена платы является акт признания дома аварийным, либо нецелесообразным для проведения капитального ремонта. Что есть нецелесообразность? Это когда в результате, ну, например, обследования составляется проектно-сметная документация, она проходит государственную экспертизу достоверности сметной стоимости, и после этого получается, что смета на ремонт этого дома заметно превышает предельные стоимости, которые вообще возможно потратить на данный. Грубо говоря, этот дом проще снести, чем отремонтировать, потому что будет дороже. Да. А, соответственно, собственники платили, средства остались. Куда-то их нужно деть, и получается на снос отправляется. Собственники могут принять решение направить эти средства на цели сноса. А если собственники примут решение, чтобы им деньги вернули? Такого нету. Не могут у они них такого решения возможности, да. То есть деньги, которые уходят в фонд капитального ремонта, они в любом случае пойдут либо на ремонт, либо как бы на снос, там, либо на какие-то другие цели, связанные с домом, в котором живут люди. Да. Переселение граждан на новое жилье. Что есть снос и как дорого, я думаю, коллеги с городских служб могут подтвердить, это действительно дорогое удовольствие снести дом. Да, я могу дополнить в этом вопросе, да. Вот больше половины у нас домов в городе Якутске многоквартирных, да, они вот, получается, не являются субъектами фонда капитального ремонта. То есть они не платят ремонт, потому что они являются аварийными. И, к сожалению, вот по таким домам, да, жители таких домов, они, получается, вынуждены ждать переселения. И у нас, получается, есть программа переселения, да, до 2025 года. Ну и дальше, как говорится, ну, там конкретно определенный перечень домов имеется, конкретно определенные сроки. И дальше уже получается, ну, исходя из объема финансирования, будет определены дальнейшие мероприятия. Ну, соответственно, вот по таким домам, вот по проблемным домам, да, ну, понятно, что контингент там недостаточно, ну, не скажу, что высокоплатежеспособный, поэтому по таким домам окружная администрация города Якутска, да, проводит поддержку в виде субсидий управляющим компаниям, обслуживающим организациям, да, данные дома. И вот ежегодно помогает, и это идет через нашу службу, да, и вот ежегодно идут у нас мероприятия по замене системы отопления, кровли, ну вот все вот эти вот мероприятия. Получается, вот по таким аварийным домам город сам выполняет функции регионального оператора. То есть за счет города, а не за счет фонда капитального Да, ремонта. и жители, получается, не оплачивают взносы на капремонт, но вместе с тем, ну, ожидают своей очереди, да, согласно вот, программе федеральной. А мы, соответственно, город проводим ремонтные работы.
Интересно, а как поддерживающий. в других городах у нас в республике? Такая же Ну, система? точно так же, потому что это все диктует федеральное законодательство. По всем субъектам одна и та же картина. Ну, отмечу, что у нас наибольший, наверное, процент вообще таких домов. У нас по республике у нас наибольший. Ну и, наверное, и по стране Ну, и- тоже, наверное, тоже наибольший, потому что у По нас стране наибольшее, потому что наибольшее количество денег выделено, и большая часть находится в городе Якутске. Нет. Понятно, у нас еще большое количество аварийного жилья есть и в Я имею в виду Меринге, и- количество таких аварийных домов, я имею в виду. У нас очень ветхий, изношенный жилой Да. фонд. Да. О, Главная наша проблема. При начале программы, насколько я помню, было 6093 многоквартирных дома в программе, из них больше 63% от общего количества домов составляли двухэтажные, деревянные, двухподъездные дома 60-х, 70-х, 80-х годов постройки. Срок эксплуатации 30 лет уже давным-давно истек. И если принять во внимание, что последние годы эксплуатации этих были далеки от идеальных, то, соответственно, как бы мы ни ремонтировали, Бруст так и был 60-х, 70-х, 80-х годов, он новее от этого не стал. Значит, на ваш взгляд, что нужно изменить? Что нужно изменить? Надо работать. Мы не меняем, мы работаем. Я Ну, добавлю. хочется услышать ваше мнение, чтобы вы изменили в системе, Чтобы я изменил в системе, чтобы работа стала проще и эффективнее. ну, я настаиваю, что вообще жилищный фонд нужно максимально обследовать весь. Я бы сказал, тотально обследовать. То бишь, нужно действительно провести полную ревизию всего жилого фонда. Не только там города Якутска или республики, в стране, я считаю, что вот именно такой должен быть подход. И тогда действительно, зачем, ну, вынужденно муниципалитеты занимаются поддерживающим ремонтом, потому что нету прямо вот сейчас той новостройки, в которую переселят 3 этих двухэтажки. Прямо вот ее же надо построить, это же должно время пройти. А собственники как жили в деревяшке в этой, так и продолжают жить. Соответственно, надо, чтобы крыша не текла, электричество работало, в Новый год у всех тоже А кто случился. должен эту ревизию проводить? Ну, разве? обследование вообще прерогатива муниципальных образований. Это в их полномочиях. Однако мы в своей деятельности при разработке проектно-сметной документации обследуем именно те дома и конструктивы, очередность которых подошла. Вот как То раз есть таки здесь мы перейдем в тогда помощь. к администрации нашего города. Представителям администрации, пожалуйста, поясните, как у нас идет обследование жилого фонда в городе, как идет учет, сколько у нас, например, там, ветхих домов, сколько еще в нормальном состоянии, которые можно ремонтировать. Ну, вы знаете, у нас есть административное деление по городскому округу, да, у нас 15 округов, и получается, все эти данные формируются в службе эксплуатации городского хозяйства и подаются в фонд капремонт. В ходе этой инвентаризации проценты износа, то есть какие дома были признаны аварийными в этот годовой период, да, все данные подаются. Кроме того, да, мы все прекрасно понимаем, да, что деревянные дома, да, ну, их срок эксплуатации в принципе истек, да, и чтобы признать их аварийным, требуется заключение специализированной организации, да. Это заключение платное, и у нас проблема состоит в чем? То, что у нас действующая программа переселения до 2025 года, то есть следующей программы нету. Туда подпадают дома, которые признаны аварийными до начала 2017 года. То есть понятно, да, то, что судьба остальных домах не определена. В связи с чем, да, чтобы, ну, в дальнейшем их в эту программу, да, разместить, которые будут, да, мы все равно ждем поступления, да, из федерального бюджета. Вот Евгением Николаевичем, да, принято решение, то, что затраты на вот эти, на работу этих специализированных организаций будут за счет местного бюджета. Поэтому задача стоит признать весь деревянный фонд аварийным. Для этого жителям, если до сих пор они не признаны, нужно просто обратиться с заявлением в департамент жилищных отношений, это у нас Дзержинского 21, да? Просто подать заявление, и обследование уже мы сделаем сами, признаем аварийным, и тогда у него уже будет понятна его судьба. То есть то, что рано или поздно он будет переселен.
Понятно. Вот то, что раньше была такая проблема, действительно, чтобы признать дом аварийным, нужно заключение комиссии. Оно стоит, ну, там, коммерческое, там, 30 тысяч рублей, допустим, да. Если это 4-квартирная деревяшка, это для них, ну, серьезная сумма, которую они не могут собрать, да. Ну, цена там не такая большая, да, там варьировалась раньше от 20 до 30 тысяч. Ну, 30 тысяч рублей, я и говорю. 30 тысяч рублей с дома, да, и получается, ну, у нас цена, по-моему, ниже, ну, так как получается, как оптовая, да, закупка, можно так сказать. Что в этом направлении мы идем, ежегодно актуализируем. У нас, по-моему, порядка 900 домов точно признаны аварийными, да, всего у нас, ну, деревянных домов менее, около 1700. Ну, не признаны аварийными, потому что, не потому что люди сами подавали заявления, а вы сами проводили осмотры и Да, такое конечно, эта приняли работа решение. проводится, чтобы люди, ну, заявление в любом А случае от них сколько должно таких забытых домов вообще, как вы считаете? Был какой-то подсчет, может быть, вели? Которые еще не признаны аварийными, но должны быть признаны по всем признакам. Ну, в общей сложности 1700 домов у нас должно быть признано. С деревянными домами, ну, мне, по крайней мере, примерно все понятно. Я хочу поднять вопрос о КПДшках старых. Потому что в свое время, ну, вот я слышала тоже, опровергните, может, это слухи, но вроде как говорили, что их тоже строили там на 30 лет или на 50 лет. Вот какой-то был срок годности у них предусмотрен. А первые КПДшки у нас стали появляться в конце 70-х. И до сих пор стоят КПД там 77-го, 80-го годов. С ними сейчас что будет? Каждый дом рассматривается индивидуально. Индивидуально его состояние техническое. Все именно так. Приходит время, мы разыгрываем конкурсы и заходим, ремонтируем, разрабатываем проектно-сметную документацию, начинаем отрабатывать с управляющими компаниями, с муниципальными образованиями. Здесь на самом деле это не только работа на нас, как вот единицы, это многогранный коллективный труд. Просто в данном случае мы несем функции заказчика, и, соответственно, мы и есть локомотив этого движения. Нет, я понимаю, что, может быть, вопрос о КПД ставить сейчас преждевременно, да, когда у нас еще деревянных домов достаточно по республике. Оно же морально устарело, это жилье. Да. Хочу сказать, что по стране зашагала реновация. Думаю, что А вот к нам она пришагает когда-нибудь? до нас она тоже дойдет. Конечно, дойдет. Куда же она денется? Ну, обычно то, что выходит из Москвы в старые времена, да, до нас докатывалось спустя года 2. Ну, сейчас, конечно, век современных цифровых технологий, все докатывается до нас быстрее, но реновация, видимо, еще пока до нас так быстро не дойдет. Все равно очередь первая за... Деревянными домами, однозначно. Которые совсем одноэтажечки, еще барачного типа, вспомните, еще до сих пор в городе Якутске стоят двухквартирные, 3-4-квартирные, такие еще есть. Двухэтажечки, которые уже более старых построек. Ведь из-за чего все? Это же из-за развития, то бишь приход цивилизации. Стало увеличение потребления воды. Иногда водоотведение не успевало за потреблением воды. Появилась заболачиваемость территорий, из-за которых стали там гулять фундаменты. Появился дополнительный износ, стал ускоренный износ конструктивных элементов и так далее. Вот к чему привело потихоньку развитие. В марте следующего года, с 1 марта, вступает в силу закон, запрещающий реконструкцию балконов. Будут людей штрафовать, если они будут самостоятельно делать, там, ну, например, застеклить балкон самостоятельно. Вы же сами представляете, что когда люди там обшивают фасадом свои балконы, это выглядит не очень красиво. На самом деле такие требования были до этого, сейчас просто они вот закреплены, да. Но у нас этим вопросом контролирует, да, этот вопрос контролирует управление Госрежимнадзора. Закон очень хороший, потому что вот когда фонд капремонта ремонт фасадов делает, он же в первых линиях улиц делает остекление балконов. И попадаются там жильцы, где уже ранее был остеклен балкон. И когда очередь доходит до него, он, соответственно, отказывается. И получается, единой картины не получается. Весь ряд обшит, и какой-то балкон остается обшитым профлистом. Это на самом деле смотрится очень плохо.
Поэтому вот этот вот закон, он должен нам помочь. Вот хочется уточнить у руководителя фонда капитального ремонта, как вы считаете, поможет ли этот закон в работе? Очень надеюсь, что поможет, да. Там он же не запретительный характер носит, он носит конкретизацию по разрешительному моменту. Именно чтобы сделать самовольно, вот тогда пойди, попробуй что-нибудь остекли, вернее, или кондиционер повешай где-нибудь в Санкт-Петербурге. Очень удивишься пойти туда сходить, получить такое разрешение. Это тоже нормально. Мы же большие города, потихоньку разрастаемся, все-таки за эстетику боремся. Для этого и работаем, чтобы это было. Действительно попадаются собственники, которые наотрез отказываются что-либо менять. И невозможно обойти, невозможно взять и заставить. Только методом убеждения и все. Если убеждение не срабатывает, собственник подписывает там отказ, соответственно, мы идем дальше. А когда финишная картинка, уже приходим к приемке работ, то вынуждены констатировать уменьшение объемов у подрядчика, а за эстетику уже, простите, ответственность мы не несем. Из-за этого вводятся ограничения, чтобы впредь предотвратить подобные случаи. А вот это вот модное, которое в нулевых годах было модное очень сплошное Сплошное остекление остекление, да. фасадов, вот, ну типа Для театр красоты, обшит, там, да, да. театр обшили, А ДШИ обшивают. Сейчас новостройки бывают обшиты таким сплошным стеклом, как будто бы. Кто обслуживает это стекло? Кто его убирает? Потому что они очень пыльные, и смотрится это уже спустя несколько лет очень даже некрасиво. Хозяева. То есть хозяева должны сами заказывать или управляющая компания. В да, или зависимости, там, многоквартирный дом или там юридическая организация. Ну, то есть опять люди скидываются, и опять это все Ну, оплачивают. если многоквартирный дом, один момент. Если, как вы называете, там, ДШИ, соответственно, это не Ну да, многоквартирный это дом. Да. многоквартирный дом. Все равно хозяева, прежде всего хозяева несут ответственность. А когда в едином стиле оформляют, например, в КПДшке, да, во время ремонта, в едином стиле оформляют балконы, остекление идет, учитываются ли пожелания какие-то, не знаю, может быть, энергосбережения, чтобы тепло держало? Ну, энергосбережение вообще набирает обороты по стране, начинает широко шагать. И мы тоже не исключение этому. Мы тоже идем, помогаем муниципалитетам и управляющим компаниям. На самом деле мы же только в помощь. И в том числе по энергосбережению также идем. Это касается и установления датчиков электрических, чтобы лампочки круглосуточно не горели. Маленькая экономия получается. Это касается датчиков теплоносителя, это установка счетчиков, общедомовых приборов и так далее. Ну, это все с целью экономии за средства Да. самих жильцов, в любом случае, Ну, получается. Да. По итогу собственник обязан содержать свое имущество. Ну что ж, мы задали очень много вопросов, практически на все из них получили ответы, но в любом случае понятно одно, плата за коммунальные услуги, фонд капремонта достаточно высокая, и копить ее не стоит. Лучше платить за коммунальные услуги своевременно, чтобы долги не росли, и чтобы потом из-за этого не было никаких проблем. Ну, а я благодарю всех участников программы. С вами были Сергей Михедов и Ирина Ефимова. Это была программа «Якутия Лайв. За и против». Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.